Доброго дня, Олександре Андрійовичу. Добрий день, Олександре Андрійовичу. В нашому місті як і по всій Україні проходить двомісячник «Чистий довкілля. От хотілось би знати, що планується зробити за ці два місяці, що вже зроблено, і хто безпосередньо участь бере у проведенні цього місячника. Это, естественно, наверное, для всех и людей старшего поколения, которые хорошо помнят ленинские субботники. А мы сейчас говорим за чистой девки как вы не назовите, а в любое участие в этом и приведении э, города э, тому, в э, той чистоте уборки всей территории, как приезжающих к домам и так наших скверов, парков, улиц. Это, естественно, э, свойственно всем изюмчанам, которые помнят это, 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 это раз. Она не потеряла актуальности и сейчас для всех тех, Кому дорог город, кто любит его чистым, опрятным, приятным, зеленым, красивым, как свойство нашему городу. И они принимают участие. Естественно, это не может сделаться за один день или за какой-то сразу решить проблему. Это требует кропотливой работы. Я бы сказал, что мы всегда благодарны всем, кто участвует в этом процессе, кто убрал перед своим домом, магазином, офисом, предприятием, кто нашел в парке возможность убрать или в другом месте, там, где посещают люди, люди, где они отдыхают. Мы всегда благодарны тем, кто участвует вместе с нами вместе со всеми общественными организациями в уборке территории приведения в как она должна быть, не только санитарным нормам. Мы благодарны тем, кто участвует в уборке стихийных звалыщ или тех мест, где, к сожалению, Люди устраивают э, э, мусорные свалки. Это и пределы города, но, естественно, и за пределами города, э, в зоне по полосе, но и в других местах. Это нужно, понятно, это мы должны привести с вами. Но ну, а теперь имеется еще и актуальность то, что все-таки Евро-2012, 8 километров трассы, проходящие через город, это лицо нашего города, поэтому мы должны сделать все так, чтобы человек, который проезжал в город Изюм, остался под впечатлением, что это один из самых красивых городков слабожанщины. И я думаю, что мы с вами сделаем все для того, чтобы эта работа была сделана на должном уровне, и наш город предстал таким, как он и должен быть. ну, понятно, что это несколько субботников, согласно плана, это будет 31 марта, мы уже говорили об этом, это будет 14, 14 у нас. И это мы не будем говорить о том, что мы 14-го делаем. Это согласно плану всего лишь. Никто не собирается в субботу, потому что несколько шокирующе выглядит, потому что у нас вот, пасхальные праздники. Поэтому мы говорим о том, что это работа, которая назначены это одно, они будут выполнены, быть и позже выполнены, но, естественно, не в те празднования, праздничные дни. Это всего лишь план. Затем 21-4 и 5-4, где мы будем совместно со всеми, со всеми и организациями, и всех, кого мы просим, мы будем участвовать в уборке нашей территории, нашего города. Само название очень красиво, за чистую окружающую среду. За это нужно, понятно, ведь это не делает кто-то, это делают люди. И мы убираем свои последствия. Наверное, последствия этические, иногда это и моральные, и все то, что связано с городом. Поэтому я призываю всех людей принять к этому участие, граждан принять участие. Ну а тех, кто, кто не подумал о том, что он делает, после того, как сошел снег, нужно посмотреть хотя бы на то место, где... Они были, наверное, чувства еще не всех потерянных, кто и морали, и, наверное, и другие, о том, что иногда последствия пребывания или отдыха, они просто портят окружающий вид и природу. Но здесь мы говорим о том, что уже приняли большое участие и с полком, и МВД, и теплосети, и Гороной, и некоторые другие предприятия которые уже провели определенные работы. Мы не собираемся говорить о том, что нужно сейчас выходить в пойму, поскольку избыточная влажность и понятно. Но все эти работы мы сделаем в срок, и я думаю, что мы наведем порядок в городе. Это с одной стороны будут убраны все аварийные деревья с трассы, это особое внимание для трассы будет уделено. Естественно, мы высадим деревья, как и каждый год. Сейчас идет просто Планово мы хотим знать сколько со стороны квартальных какое плановое необходимо нам количество саженцев какие деревья включая кустарников и включая плодовые деревья нам необходимо заказать чтобы были посажены деревья и чтобы мы провели и привели свой город, именно в то соответствие, которое должно быть. А много у нас планируется, планируется высадить 1,9 тысяч, то есть 1900 деревьев и кустарников это убрать три городские парка. Это и мемориальный комплекс, это скверы, это детские отремонтированные детские площадки, это срезать еще 200 с лишним деревьев. Это много можно перечислять, но главное одно, я прошу участвовать всех. Если мы сделаем эту работу, я думаю, всем будет приятно пройтись по нашим улицам, скверам и мы сделаем наш город Що лучше і чище Олександре Андрійовичу. Зрозуміло, що до Великодня наводять порядок і біля під'їздів, під'їздах і в своїх квартирах. Але ще одне ось таке запитання: через тиждень після великодніх свят починаються так звані поминальні дні або як народі називають гробки. У нас досить багато кладовищ у нашому місті. От чи планується там, теж треба зріз дерев проводити і пісок завести, бо люди ж все таки готуються, наводять порядок біля гробків. Є це в планах наших комунальних да, підприємств? В планах. є а, наше підприємство. Пісок буде завезен вовремя. Це в розмірі 14 камазов. Ми завозимо на всі наші 6 кладовищ. и чтобы люди могли привести в порядок могилы своих близких. Но я обращаюсь ко всем людям, что коммунальные службы не смогут убрать полностью кладбище. Если мы в прошлом году использовали, и для этого были выделены деньги, которые на громадские работы, которые освоили это студенты нашего профтехучилища, я считаю, с моральной точки зрения, этической точки зрения посылать людей, я думаю, что каждый должен ухаживать за этим. А дети займутся другим. Уборка скверов. Допустим, сейчас мы для того же профтех училища у нас есть подпорная стена в парке, которая, если у нас каменщики ребята, то не требуется работа механизмов. Мы просто даем возможность ту, на которая сейчас представляет несколько разрушительную и наклонившую стенку. Они просто переберут и сделают ее такой, как она должна быть. Поскольку у нас сейчас финансовое положение не такого, не дает нам возможности, чтобы сделать полностью парк такую ограду, такой, как она должна была быть для парковой архитектуры. Поэтому мы используем их в другом направлении. А естественно, то, что зависит от коммунальных служб, будет сделано. Но остальные кладбища, я считаю, что люди сами должны прийти и навести порядок на милах своих близких. Это естественно. В дни, как всегда, будет организовываться подвоз до кладовища. Да, это согласно заявок. Это нужно сделать в заявки. Мы говорим о квартальных, мы говорим о общественных организациях. И когда заявки, они дают возможность на более четко спланировать именно подвоз и, естественно, у тех, кто желает посетить свою мэрию. Для этого, пожалуйста, можно в плановый экономический отдел исполнительного комитета подавать эти заявки. Или просто дежурным, или 21 отдел, как вы соизволите нужно. И мы квартальные, конечно. В первую очередь это наши люди, которые представляют, являются связующим звеном между гражданами и нами. И они, естественно, могут все это нам дать информацию, а мы сможем сделать график подвоза именно на кладбище. Александр Андреевич, звичайно суспільство сейчас сбурено безкоштовними тюнерами. В тому числі і зюмчани також. Зрозуміло, що ми любимо на халяву щось отримати, такі вже ми є. Так от як це буде організовано? Чи не буде це чергове стопотворіння біля управління соцзахисту, коли люди будуть займати черги з 5-6 годин ранку за цими тюнерами? Зрештою, чи вистачить, чи не вистачить? Я не думаю, що буде ажіотаж у цьому правні. Почему? Да, потому что здесь четко прописаны правила, те, кто имеют право на это, на бесплатные тюнеры, представление именно этих тюнеров. Это в первую очередь инвалиды первой, второй группы и инвалиды войны третьей группы. Это раз. Лица, воспитывающие ребенка-инвалида, при условии, что ребенок проживает вместе с ними и не состоит на полном государственном обеспечении. Это два. В Третьих лица из малообеспеченной семьи, которая получает государственную помощь согласно закону Украины о государственной социальной помощи малообеспеченным семьям, и лица, которые получали субсидию на протяжении отопительного сезона 2011-2012 года. Здесь все ясно все, кто попадает в эту категорию, получат бесплатные тюннеры. Поэтому прием заявлений э, до 1 июня, июля 2012 года заявления э, установлены образца или присылают почтой Управления труда. А распорядителем денег является Госкомтелерадио. Поэтому мы, наше управление труда принимает заявление, готовит пакет документов, предоставляет, да, оттуда уже получает, естественно, и все люди, которые подпадают под эту категорию, будут обеспечены. То есть претензии предъявлять и требовать стелларадио если она, не выставляет тюнера, да. а не, информацию собирает да. управление соцзахисту. Соцзахисту, да. да. Ну, если мы будем говорить, что это приблизительно у нас у нас имеют право, я не говорю воспользуются, это все зависит от телевизора, воспользуются этим правом около 12 тысяч. Вот, это уже значительно. Во всяком случае, имеют право воспользоваться, а сколько воспользуются, это уже их право. Александру Андреевичу мы вступили в период весняных свят, благовещения, зеленая неделя. Неділя перед великим великим днем нарешті великодні свята. Всі ми віруючи, не віруючи, любимо, шануємо ці свята. Може, не віруючи, ще навіть більше їх шанують, бо це три вихідних дня. І зрозуміло, що ізюмчанам, напевно хотілося б почути ваші побажання до цих свят. Несомненно, уважаємо один... из самых, наверное, любимых, наверное, праздников, праздников и нашего детства, и нашей юности. И всех, кто э, связан э, с изюмом, он это помнит, наверное, и прекрасно знает, что праздник Воскресения, э, Светлого Христового воскресенья это тот праздник, праздник э, доброты, праздник э, взаим, э, чистоты праздник воодушевления, вдохновения. И он, несомненно, происходит весной, ведь после, после Пасхи наступает тепло. Уже весенние заботы, связанные с севом, связанные с тем урожаем будущим, которое всегда испокон веков праздновали у нас. У нас. Поэтому я со всей души поздравляю всех вас с этим прекрасным праздником. Желаю вам, искренне желаю вам счастья каждой семье, крепкого вам здоровья, благополучия, вдохновения во всех хороших начинаниях, ибо Святого Христового воскресенье – это начало новой жизни, начало весны. Так давайте же пожелаем в это воскресенье друг другу много хорошего и будем соблюдать наши взаимные уважения. Друг друга на протяжении всього року. З праздником вас. Телерадіо «Ся» також приєднується до цих побажань і від землі і води вам, шановні ізюмчани. Ми дякуємо вам за відповіді, Олександре Андрійовичу, і до наступної зустрічі. На наступної встречу.